Здравствуйте все! Добро пожаловать на мой канал. Дорогие мои зрители, гости, подписчики. С вами, как всегда, ваша Ольга. Давайте сегодня погадаем на вас и узнаем, что стучит в вашу дверь. Загадайте, пожалуйста, на себя. И будем смотреть, что стучит в вашу дверь. Что стучит в вашу дверь? Мужчина, император. Слушайте, ну прекрасно, вот, пожалуйста, мужчинка стучит в вашу дверь. Если вы девушка замужняя, то это ваш муж, ваш партнер. Если вы девушка свободная, то мужчина, который в будущем станет вашим мужем, уже стучит в вашу дверь. Давайте посмотрим, с чем он тут приходит. О чем он стучит, да, если можно так сказать. Так, ну для тех, кто в паре в браке и у кого брак был не совсем удачный, да, либо отношения не совсем простые, то по аркану смерть это резкие перемены и возрождение, да, смерть прошлых отношений и возрождение новой жизни. То есть отношения будут полностью перестроены по новому лекалу, абсолютно позитивные. То, что было плохо, то, что не клеилось, не ладилось, навсегда уходит. И, пожалуйста, вперед в новую счастливую жизнь с прежним партнером. Здесь мужчина сделает правильный выбор. На самом деле он очень боится вас потерять, и он сделает правильный выбор. Он будет менять себя. Он не будет пытаться поменять вас, он будет менять себя. Я даже больше скажу. По аркану смерти всегда выходят отношения кармические. Вам друг от друга никуда не деться. Вы самую сложную фазу своих отношений уже прошли. А дальше будет счастье. А дальше все будет замечательно. Если вы в треугольнике, то мужчина выбирает вас. Вот однозначно. Неважно, с какой вы стороны. Потому что по аркану смерть резко все меняется. И по аркану влюбленный мужчина делает выбор. Поскольку вам вышел император, значит мужчина идет к вам 100%. Так что, мои хорошие, не переживайте. Не переживайте. Все будет. Так, что еще стучит в вашу дверь? Какие-то возможности. Возможности. Ух ты. Смотрите, император, императрица, как интересно. Мои хорошие, новые возможности. Аркан императрица не всегда про свадьбу, не всегда про семейную жизнь. Императрица, она ведь не только мать, она ведь и правит достаточно такой, знаете, жесткой рукой. Она знает, где кулак показать, да, либо плетка, где ударить, а где пряничком покормить. Смотрите, мои хорошие, у вас еще ждут какие-то важные дела, связанные, может быть, с вашим развитием, с вашей работой, с вашей карьерой. То есть у вас получается 3 возможности. И вы будете выбирать перспектива, да, что для вас будет более важным, что для вас будет более перспективным. Вы не ошибетесь, потому что вы императрица, у вас все есть, и ум, и интуиция, и способности, и таланты. Что бы вы ни выбрали, это будет во благо вам, мои хорошие девочки. Ну и также для девчонок хочу сказать, чтобы обратили внимание на свое женское здоровье. Возможно, пришло время обратиться к специалисту, хотя бы какую-то проверочку пройти. Если вдруг что-то не так, не переживайте. Не переживайте, все будет замечательно. Да, просто есть проблемка, которую можно будет очень легко и быстро решить. Так, что еще стучит в вашу дверь? Ну вот она, жрица. Жрица. Ух ты! Слушайте, какие необычные у вас карты. Жрица и иерофант. Мои хорошие, если вы задумали какое-то новое дело, если вы сейчас решили пойти на обучение, либо вы проходите обучение, знайте, что у вас все получится. Все абсолютно получится. Те люди, которые будут вас обучать, они действительно профессионалы, они очень грамотные. Мало того, что вас будут обучать, вам еще будут помогать. Помогать, причем во всем. Не сомневайтесь в себе. Не сомневайтесь в своих способностях и в своих качествах. Вы гениальны. Запомните это слово. Это про вас. Это ваша характеристика. Ни в коем случае не опускайте планочку-то свою, да, не преуменьшайте своих способностей и своих возможностей. У вас впереди прекрасное будущее. Будущее, где вы будете человечком очень важным,
И очень важную роль будете играть в помощи, либо в подсказках другим людям. Если вы решили выбрать путь эзотерики, вы добьетесь замечательных результатов. Если вы решили выбрать путь работы именно с людьми, может быть, не эзотерика, да, вот другие виды деятельности, прекрасный результат, все получится, все будет. Вы знаете, сейчас учитесь вы, а в будущем вы будете учить. Вы станете замечательным учителем. Так, что еще стучит в вашу дверь? Сила. Так. Мои хорошие, у вас очень много старших арканов. От этого этот короткий расклад становится все сильнее и сильнее. Это действительно судьбоносный расклад. Вы не зря на него попали. Вы должны были это услышать и узнать. Ваша жизнь меняется. Все вокруг вас меняется. И даже вы меняетесь. Все меняется и течет. Все развивается, не останавливается. Это новый виток. Это новые возможности. Это новое вы. У вас будут деньги. У вас будут возможности. У вас в жизни открывается новая прекрасная белая полоса. Такой еще прекрасной полосы никогда не было. Я от этого расклада чувствую, что вам нелегко сейчас, либо пришлось в недавнем прошлом пережить какие-то сложные моменты. Но все, что вы потеряли, либо все то, да, что вы там настрадали, будет очень щедро вознаграждено. Даже не думайте, что это вот как сойдет на нет. Нет, награда, огромная награда вас ждет. Стабильная жизнь, уверенное положение в обществе. Ну и, конечно же, исполнение вашей мечты. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.